Ой, это как будто мы побывали в другой жизни. И это такое впечатление, что за эти 2 с небольшим дня действительно прожили такую маленькую жизнь. Вот. Всего столько было разного, столько меняющегося, интересные мастера, интересные встречи здесь. И самое главное, что сама атмосфера дома. Мне очень понравилось. Мы расположились у камина. И этот камин, он нас согревал. Как и в прямом, и в переносном смысле. Есть такое некое ощущение усталости. Нужно многое переварить, нужно осознать. Приедем еще. А еще очень красиво вокруг. Особенно я сфотографировала у соседей яблоки в снегу, ели в снегу, и вот этот воздух такой целительный. Кстати, вода очень понравилась. Вот. Спасибо. Такое замечательное время в нашей жизни. Спасибо.